Самана Хундадонухот. Существует мнение, что одной из проблем бурятского языка является многообразие его диалектов. Приходилось даже слышать, что по этой причине бурятский язык не имеет перспектив стать языком массового общения. У меня на этот счет другое мнение, хочу им поделиться. Итак, друзья, давайте для начала обратимся к опыту наших предков, который сформулирован в виде старинной пословицы. Гол-голе нохен дуондо, эле-эле хуринь ондо. Давайте разберем эту пословицу. Гол означает река или долина, в данном случае долина. Гол-гол означает разные долины. Вот это окончание означает принадлежность. Принадлежность чего долинам? Нохе – это собака, дум – это голос, нохен дум – это буквально голос, собачий голос, да? Ну а по смыслу, конечно, собачий лай. То есть гол-голе нохен дум – собачий лай разных долин. И слово ондо означает другой или отличный. Таким образом, все вместе, собачий лай разных долин отличен. Структура второго предложения, она аналогична. Эл-эле хуринь ондо. Эл означает село, хур означает слово или речь. Вот это окончание инь означает принадлежность к третьему лицу, то есть к разным айлам или к разным селам. Таким образом, второе предложение означает речь разных сел отлично. Теперь все вместе переведем по смыслу. В разных долинах и собаки лают по-разному. В разных селах и говорят по-разному. Итак, друзья, давно замечено, что в каждой местности говорят по-разному. Но весь вопрос в том, насколько по-разному, особенно на современном этапе. К примеру, слово «эл» в его значении «село» и слово «хур» кто-то скажет, что это слова западного диалекта. Другой скажет, что «эл» – это просто синоним слова «нюток». А слово «хур» – это синоним слова «уга». И третий вариант, тот, кто не знает этих слов, он просто открывает бурятско-русский словарь и находит там все 4 варианта. Эл, нюток, хур, уга. Дело в том, что наиболее употребительные диалектные слова уже давно стали частью единого бурятского языка, который принято называть литературным языком. Итак, друзья, для тех, кто начинает или продолжает осваивать бурятский язык, на мой взгляд, речь идет не о диалектных словах, а о расширении своего словарного запаса. Теперь, друзья, то, что касается фонетики, то есть специфики произношения отдельных звуков, характерной для разных диалектов. Поскольку, друзья, я выражаю свое личное мнение, то и основываться буду на своем опыте. Практически бурятский язык я осваивал с помощью юмористического проекта Хошинзуга, который содержит много диалогов на джидинском диалекте. Разбирая их, я обращался к носителям разных диалектов, в том числе хоринского и бургузинского. Так вот, эти люди без труда давали мне не только смысловой перевод, но и слышали каждое слово, значение которых я опять же легко находил в бурятско-русском словаре. Таким образом, на данном примере я убедился в том, что для человека, хорошо владеющего бурятским языком, специфика произношения отдельных звуков, характерная для разных диалектов, не является проблемой.
Осталось только такого уровня владения бурятским языком достичь, но это всего лишь дело техники. Друзья, давайте вместе осваивать бурятский язык. Дахил Музатра, Барьте.